I'm very happy to see familiar faces. Мне очень приятно видеть так много знакомых лиц. And a very short time again today and tomorrow, then the Sunday we have our examination. То есть у нас с вами будет короткое время сегодня, завтра заниматься, а воскресенье будет экзамен. I do my best, so please do your best. Я постараюсь приложить максимум усилий со своей стороны, поэтому хотелось бы, чтобы и вы сделали то же самое. Actually, I flew from New York yesterday, like 9 hours to Moscow. Практически я только вчера сделал перелет из Нью-Йорка в Москву. Перелет длился 9 часов. Then after midnight, actually this morning, I flew from Moscow to Perm, and I arrived here about 6 o'clock in the morning. И после полуночи я из Москвы прилетел в Пермь и вот практически сюда прилетел только рано утром. Yeah, I tried to wake myself up this train. Поэтому все это время я потратил на то, чтобы постараться разбудить самого себя, проснуться окончательно. Okay. So let's train. Итак, приступаем к тренировке. Круче,
Ekaterina.
Плечи. Следите за движением руки. Рука выбрасывается энергично вперед. Don't do this, eh? Плечи. Корпус не принимает участие. Hello. Yes, or point out and make a fist straight. И помните о том, что перед вами должна быть цель, в которую направлен кулак. Okay, don't go like this, or don't go like this. Не сгибайте. Кулак должен быть направлен точно в цель, куда вы бьете. Ты говоришь, да? Эй, another training. Hey.
Some. Hey, mix again. Oh. Come on, hey. Hey. Hey, Stasic. Oh. Hey. So. Elte. Hey!
That's Kidambara. Of? Da, Kidambara. Okay, of course, my yen come, my yen. Kidambara, this way is fine. Okay? But if you look down too much, look down. Kick comes. So make sure look straight, my yen. Block like that. You understand? Okay, and also when you do blocking technique, don't consider it as a block. Okay? It's an attack against the opponent attack. Okay, for example, okay, Jordan's comes, Jordan's kick, you can block. This is Jordan's kick. Okay, one more time. Jordan comes, block. Block. But after that, I can attack. Shudan comes, Shudan comes. Punch. Draw. I can attack. Stop. Like that. This is Jordan movement. For example, soto uke. Oi, soto uke. Maigeri. Soto uke. It's fine. Okay? However, for example, your opponent grab kara. Like this. And break the arm. This is soto uke motion. And break it. You understand? Uchiuke. Uchiuke. Uchiuke technique. When you do fighting stance, it's very hard to do uchiuke. Yes. Why we practice uchiuke? It's very hard to use. Sufetorana. Why we do? How do you use uchiuke? Yes, but how you use it? Как вы его используете? Для чего оно нужно, это движение? So I'm blocking straight punches. Technique, yeah. And when you're on the street, you don't do fighting stance when you fight your opponent. On the street. Представьте, что вы просто на улице находитесь. Yeah, on the street you walk this way, right? То есть вот таким образом вы просто идете по улице. You understand? You don't walk like this. Просто представьте, как вы идете по улице. Вы же смотрите прямо перед собой, а не вертите головой туда-сюда. So that is yeah. Вот представьте ситуацию. Кто-то пытается напасть. Да. По учуке. Помо. Та, учуке. Да. Кулак. Та, учуке. Да. You understand? Yes. Also, grab. I can break this arm. Like this. Okay, this is how we use, okay? How we use uchiuke. So it's very good technique. То есть я показываю, для чего вот это движение uchiuke вам нужно. Это очень хороший прием. Okay? Hey, I'm seeing that. Hey, get on my eye. Hey, some. Hey, oh. Hello. Hey.
Снова напоминаю, когда вы выполняете основные упражнения, помните о том, где противник. То есть вы должны бить по определенной цели. Это уже боевая техника, это не просто разогревательное упражнение. Hello. Представьте, что если вы пинаете, то попадаете по кубику в кепке, и кепка улетает. Я хочу. То есть
представляете вот эту кепку? Okay, 20 times. Kennedy! Снова берите за пояса. Эй, Димаш! Эч! Эй! Сам! Эй! Оу! Эй! Расстояние между стопами ног не должно быть слишком большим. И не делайте шага вперед. Ус. Старайтесь сбросить эту кепку с головы. Эч. Эй. Эй. Оу. Hello. Hello!
H. Okay. A. Some. Hey. Like that, eh? This way, come on, come on, come on.
Let's
Shut up!
Посмотрите, удары, направление удара. Рука в одной линии, как бы удар наносится в одной линии. Рука не должна мотаться. На одном уровне удар находится. Вот.
Shut up!
Поэтому вставая, представляете, что ваш противник перед вами и нападает на вас. А, желтые пояса слишком медленно. Быстро легли. Не забывайте прикрываться. Сразу встали, прикройте лицо. Еще разочек. Близко уже было к идеалу. Go!
Go! То есть сегодня мы с вами разогрелись и повторили основы боевых техник.
чтобы подготовиться к завтрашнему дню. Tomorrow I believe I have three classes. Я думаю, что завтра у нас будет как бы три занятия. You cover Dogeko, Kata and more fighting technique. То есть как бы занятие будет состоять из трех частей. Сначала подготовка и потом боевые техники, боевые приемы. Again, I'm really happy to train all of you today. И я опять хочу сказать, что я получаю удовольствие от тренировки с вами. And I'm really thankful to Sensei Alimov for the invitation. И спасибо, я хочу еще раз выразить свою признательность Сенсею Алымову за приглашение. Очень благодарны. Чем Thank you.
стоял. Взяли все повесили в коридор. Мы сейчас пройдемся быстро по базовым упражнениям, по 10 раз поставим упражнение. А потом мы перейдем к основной части. Hello! Hey! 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 Hey
Смотрите за положением стоп.
Сейчас мы приступим к выполнению упражнений «Идо-бедо». Все отступили немножко назад. Потому что сейчас противник нападает на вас, поэтому как бы нужно громко возвещать о том, что вы готовы его встретить. Понятно? Okay, punch, all the way back.
elbow, all the way back, then punch again. Следите за положением локтя. Локоть должен быть прижат к корпусу, и потом резко выбрасывается вперед рука. То есть локоть должен назад оттянуть, резко нужно его оттянуть назад. Yeah, I'm gonna get up right here.
Представьте, что вы стоите на бумаге. Okay, don't break the paper. Постарайтесь не порвать эту бумагу, на которой вы стоите. Okay, and write it down. И сели. На
налево. С левой ноги. И следите за тем, как работает рука.